Появился скрип в руле. Довольно-таки сильный. Крутишь бранку право-лево. Сильный скрип был. Сейчас уже нет. Довольно-таки и чувство, как будто в баранку отдает. Вот где-то здесь звук. Думаешь, надо разобрать рулевую колонку, руль. И вот думаю, что скрип где-то здесь. На самом деле скрип не здесь. Он вот здесь. Вот здесь находится скрип. Под резиновой манжетой большой. То есть я ее задвинул до конца. Скрип вообще пропал. Там смазка. Видно, вот у меня черная. Вот. Смазка вся там затвердела. Резина на этом месте просто загребается при повороте. При повороте рулевой колонки здесь вот происходит, сама манжета резиновая стоит на месте, а рулевая колонка движется. Вот из-за этого происходит прямо на этом месте скрип. Для этого я снял нижнюю защиту под рулем на двух болтах. Крепится здесь и один снизу. И значит, вот эту часть резины я еще буду смазывать. И вот это она дает столько звука и шума. Вот она, вот эта часть. А здесь в основном из-за этого вся проблема. Вот этот скрип. Так что нет смысла там менять рулевые наконечники или еще что. Весь скрип здесь. У меня, грубо говоря, резина налипла на сам пластик белый этот. А просто там налипла. Чувство, как будто клеем наклеили. Вот такая ситуация. Пока все.